Гербион – средство для лечения кашля. Сухой кашель можно смягчить, оказав успокаивающее и увлажняющее действие на слизистую оболочку эпителия дыхательных путей. Также важно уничтожить бактерии и вирусы, вызвавшие заболевание. Средства, обладающие такими свойствами: гербион от сухого кашля, сироп с экстрактом подорожника. Как правильно выбрать сироп для лечения кашля? Разные типы кашля требуют разных подходов в лечении, поэтому первым делом определите ваш тип. Если мокрота не выделяется от кашля, сложно, и это не приносит облегчения, скорее всего вы страдаете от сухого кашля. Такая форма типична для первых дней простуды. Лечение должно быть направлено на увлажнение слизистой оболочки дыхательных путей, оказывать противовоспалительный эффект. Если вы откашливаете слизистое мокроту, у вас мокрый кашель. Главное в его лечении – не допустить сгущения и высыхания мокроты, так как жидкая мокрота легче откашливается и бронхи очищаются быстрее. Такие симптомы типичны для некоторых форм бронхита, ларингита, трахеита. Сироп от кашля. Гербион бывает двух видов для лечения сухого и мокрого кашля. Каким образом работает гербион при непродуктивном кашле? Данный сироп содержит экстракт лекарственных растений, листья подорожника, прекрасный антисептик и противовоспалительное средство. Лепестки мальвы оказывают успокаивающий эффект, понижают чувствительность рецепторов стенок бронхов к раздражению, аскорбиновая кислота, вид. Защищает от свободных радикалов, поддерживает защитные силы организма, помогает организму в борьбе с болезнетворными микроорганизмами. Многие фармакологические средства для лечения непродуктивного типа направлены на угнетение кашлевого центра в мозге, в результате чего кашлевый рефлекс подавляется, но причины, его вызвавшие, остаются. Эти медикаменты имеют множество противопоказаний и применяются в крайнем случае, а назначить их может только врач. В отличие от подобных средств, сироп с подорожником воздействует только на дыхательные пути, не влияет на работу рефлексов, поэтому более безопасен. Гербиона от кашля могут применять даже дети. Инструкция по применению гербиона от сухого кашля говорит, что препарат можно употреблять начиная с 2-летнего возраста. Дети до 7 лет выпивают по одной приложенной к упаковке ложечки сиропа трижды в сутки, а для детей постарше, до 14 лет. Предлагается увеличить дозу до 3-4 ложек в течение суток. Взрослые могут принимать до 5 ложек сиропа на протяжении суток. Наилучший эффект достигается, если после приема сиропа выпить стакан теплого питья. Отзывы врачей о гербионе от сухого кашля положительные, и обычно медики рекомендуют это средство в первые дни простуды. Как действует сироп гербион на мокрый кашель? Лечение продуктивной формы направлено на разжижение слизей, стимуляции работы ресничного эпителия, который подгоняет и выталкивает слизь из дыхательных путей. Кроме этого, важно не допустить размножения бактерий в мокроте. От влажного кашля гербион предлагает сироп с экстрактом первоцвета. Экстракты лекарственных растений в сиропе гербион корни первоцвета имеют разжижающие свойства, действует как муколитик. Травы тимьяна – природный спазмолитик, к тому же содействует легкому отхаркиванию. Эфирное масло тимьяна, тимол, имеет противомикробное и обезболивающие свойства, ментол облегчает дыхание и угнетает бактерии. В инструкции по применению гербиона от влажного кашля указано, что он помогает бороться с респираторными инфекциями, бронхитом и трахеитом. Гербион от влажного кашля получил хорошие отзывы в качестве средства от старческого и обусловленного курением кашля. Для лечения беременных женщин и кормящих грудью матерей сироп с экстрактом первоцвета не подходит. Доза и время употребления гербиона от влажного кашля указаны в инструкции, они подобны дозировке сиропа с экстрактом подорожника, но отличаются немного меньшим рекомендуемым объемом лекарства. Для 2-5 лет рекомендованная доза составляет половинку мерной ложечки 3 раза в день. Дети до 14 лет должны принимать. Цена гербиона от кашля может меняться, поэтому лучше всего узнать актуальную стоимость на сайтах аптек вашего города. Цена на сироп с подорожником и первоцветом обычно не отличается. Курс лечения как непродуктивной, так и продуктивной формы заболевания обычно составляет 2-3 недели. Если улучшение не наступило, требует обратиться за медицинской помощью. Другие симптомы того, что необходимо проконсультироваться с врачом: повышение температуры тела 38,5 градуса и выше, одышка.
Мокрота содержит примеси гноя или имеет зеленовато-желтый цвет при отхаркивании. Вы замечали кровь в слизи после приема препарата, вы почувствовали ухудшение состояния, аллергическую сыпь или покраснение кожи. Противопоказания к приему сиропов Гербион. Как и любые другие средства лечения, даже на растительной основе, препараты Гербион подходят не всем. Чаще всего это связано с индивидуальной чувствительностью, присутствием аллергии или нарушением обмена веществ конкретного человека. Сиропы имеют ряд таких противопоказаний: индивидуальная чувствительность к некоторым из растительных экстрактов, сахарный диабет, непереносимость фруктозы, недостаточность сахарозы, нарушение обмена глюкозы и галактозы, возраст меньше 2 лет при беременности, только по рекомендации врача. При приеме дозы больше, чем рекомендуемое, возможно проявление побочных реакций, например, тошнота, диарея, кожные высыпания. В каких случаях сироп Гербион неэффективен? Обратите внимание, что данные сиропы рекомендуются для лечения кашля в результате острой респираторной вирусной инфекции, то есть ОРВИ, проще говоря, простуды. Гербион может не оказать действия при таких заболеваниях: бронхиальная астма, воспаление легких, острый гнойный бронхит, ларингит и т.п. коклюш, аллергический кашель. Многие из перечисленных болезней лечатся только при помощи антибиотиков, некоторые антигистаминных и бронхомиметиков. Для уточнения причины кашля обращайтесь к врачу. Таким образом, сиропы производства фирмы Гербион могут помочь при кашле как продуктивной, так и сухой формы. Два варианта сиропов содержат натуральные экстракты именно с теми свойствами, которые оказывают необходимый в данном случае эффект. Помочь определить, какая форма кашля у вас и требуется ли вам лечение с помощью этих сиропов, поможет врач. Информация о дозировке и инструкции приведена упрощенно, с целью ознакомить читателя. Не рекомендуется заниматься самолечением, даже если данный сироп отпускается без рецепта. Растительные экстракты оказывают хорошее и поддерживающее действие на дыхательные пути, однако в ряде случаев дополнительная терапия не требуется, и неприятные симптомы можно облегчить, скорректировав режим дня, питания и питья больного. Все детали лечения и использования медицинских препаратов обсуждайте в первую очередь с врачом. Особенно это касается лечения детей. Читайте далее быстрые методы лечения кашля. Список лекарств от кашля. Средства для ингаляции при сухом и влажном кашле. Средства и рецепты от кашля для лечения дома.